Утро, день второй, светло, тепло. Доброе утро. Хорошо. Чай здесь очень вкусный. Вот омлетик нам поджарили. Короче, завтракаем. После того, как мы позавтракали, пошли гуляли по территории отеля и решили поехать на море. С отеля нас на море возил автобус. Отель не был на берегу моря, поэтому на автобусе в определенное время нужно было ехать на море. Ездил автобус несколько раз на день, 3-4 раза утром, и потом привозил на обед людей с моря. И после обеда тоже 3-4 раза. Ну, пока есть желающие. Автобус был, если надо было больше, мог и 5 раз. И также вечером забирал с моря. С одной стороны вроде как неудобно, но с другой стороны очень удобно. И можно посмотреть город, пока доедешь. И выйти где-то с автобуса по дороге. Ну, то есть нам не было неудобно, что море не рядом. Территория отеля очень большая, поэтому к автобусу нам было ближе идти, чем на другую сторону территории. Ну и потом можно же посмотреть красоты. Шарм-эль-Шейх, Красное море. Я на пляже иду купаться. Ну что, первый раз в море. Здесь рыбки. Возле самого берега можно увидеть таких красивых огромных рыбок. Дно такое с кораллами. Немножко. Покупают специальные тапочки и ходят в тапочках. Называются... Ой, забыла, как называются. Водичка теплая, февраль месяц, но тепло, купаться можно, все купаются. Небольшой ветерок. Ну, загореть мы загорели хорошо с первого дня. А море это как в большом аквариуме. Рыбы прямо хватают, кусают за ноги, они не боятся. Такие красивые, разноцветные, разные. Прямо возле тебя они везде, я говорю, как аквариум. Вода чистая, теплая. Такое разнообразие рыбок разных. Первый раз такое видела. А детям это вообще такая радость. В следующий раз обязательно поедем с детками. Первый раз побоялись брать их, ну как-то первый раз, сами ничего не знаем. А теперь уже знаем. Да, это я вот плаваю.
А это уже мы едем обратно в отель. Все так красиво, такие домики красивые, так они все сделали. Везде чистенько, идеальные дороги. А в отеле в любое время там какие-то развлечения. Развлекают и утром, и в обед, и вечером, и особенно вечером. Много всяких развлечений. Так что скучно не будет нигде, и никогда, и никому. Все, до встречи еще.